Уже вышло 10 дополнений к World of Warcraft и еще 2 последующих известны. Но если бы карты легли по-другому, известные нам дополнения могли бы иметь совершенно другой вид, сюжетные завязки, главных персонажей или вообще даже не появились бы на свет. И знаете, довольно интересно смотреть на все это в ретроспективе. Так что сегодня я бы хотел рассказать о невышедших дополнениях, о псевдосливе нового дополнения, которое вызвало ажиотаж в сообществе, о интересных и нереализованных концептах, которые могли бы задавать совершенно другой тон каждого обновления. Дополнение о Южных морях. Давайте прямо, если вы интересуетесь Варкрафтом, о этом невышедшем дополнении вы слышали и возможно даже не раз. Да и я на канале пару раз упоминал его, поэтому сильно задерживаться смысла не вижу. Один из главных источников информации о этом дополнении — Джонатан Стаатс, бывший разработчик из Blizzard, который за годы службы успел приложить руки к огромному количеству локаций и данжей. Он в разных интервью упоминал, что вместо Burning Crusade они размышляли о морском дополнении. Действия должны были происходить в Южных морях, иметь пиратскую тематику. Однако из-за технических проблем и ограничений они решили отдать приоритет Запределью. По большому счету это почти все, что нам известно. Маленькие крупицы. Если уходить в стезю спекуляций, то можно предположить, что определенную роль в дополнении играли бы пираты Кровавого Паруса. Пиратская бухта могла бы вновь стать важным хабом для игроков, а еще бы мы увидели кучу островков со своей историей. И тут примечателен Warcraft RPG. Он не является совсем каноничным, но интересные концепты островов в Южных морях там имелись. Например, более развернутые на тот момент упоминания Кизана, острова Гоблинов, который разработчики планировали ввести в Ванилья. Там описывался остров Грабителей, местечко чудаковатого вида, которое стало удобным защищенным хабом для пиратов. В Южных морях расположились острова Черного Копья, которые были домом собственно для этого же племени. В общем, в теории основа для контента тут имелась. Другой вопрос, а хватило бы всего этого чуда на целое дополнение, и было бы это интереснее родного мира орков, который был трагически уничтожен, но это уже не важно. В Dragonflight обсуждения морского дополнения снова возобновились, только уже по другой причине. В игру начали добавлять все больше вещей, которые отсылали к пиратской тематике, мореплаванию и идеи дальних путешествий. Появились записки о героях, которые пересекали моря, или просто разные косметические предметы. Так что в определенное время можно было снова увидеть, как игроки теоретизируют, что морское дополнение не за горами. Но, увы, в ближайшее время мы вряд ли увидим что-то подобное. Окей, вместо Южных морей появилось дополнение Burning Crusade. Как по мне, концептуально очень крутое дополнение. Если о создании ванилы мы знаем очень многое, то о том, как создавалось Запределье, сравнительно мало. Но есть упоминания интересных концептов, которые, будь бы реализованы, совершенно по-другому задавали бы тон Burning Crusade. Ну, начнем с базиса, того, как бы начиналось дополнение. Мы, герои Азерота, победили древнего бога, сразили Калтузада, обезглавили черных драконов, внезапно узнаем, что темный портал открыт. Верховный лорд Круул буйствует по Азероту, начинаются стычки с силами демонов. Герои собираются остановить все это безумие и готовят экспедицию через темный портал, чтобы решить эту проблему раз и навсегда. Так вот, изначально планировалось, что завязка будет другой. Не темный портал внезапно открылся и из него поперлись демоны, а сами протагонисты решили его открыть. А чтобы открыть портал, игроки должны были выполнить цепочку заданий на книгу Медива, древний артефакт, который был нам известен еще со времен стратегии по Варкрафту. После этого игроки-чернокнижники должны были собрать нужные материалы и провести ритуал, только после чего открывался темный портал. Я думаю, что это была бы лайт-версия цепочки на открытие врат Анкеража. Но идея с порталами в другие миры не должна была ограничиваться только темным порталом и Запредельем. Пылающий легион использовал Запределье как базу, с которой удобно было атаковать другие миры, чтобы их захватывать, порабощать или похищать ресурсы. Илlidan противостоял Пылающему легиону и, захватив власть в Запределье, начал закрывать порталы в другие миры, используемые демонами. Но это не означало, что Пылающий легион на этом остановился, совсем нет. Одну очень интересную вещь однажды рассказали разработчики, когда рассказывали о дополнении. На самом деле порталы были закрыты Illidan'ом, однако некоторые задания в дополнении Burning Crusade предполагают их повторное открытие и путешествие в новые измерения, сражение с легионом в новых мирах.
К сожалению, особо попутешествовать по другим мирам, которые захватил Легион, нам не дали. Быть может, у разработчиков времени не хватило, чтобы допилить эту идею, быть может, идея хорошо звучала только на бумаге. Но в любом случае, концепт был заброшен. Но было бы чертовски интересно увидеть в Burning Crusade другие разрушенные миры пылающим легионом. Катаклизм тоже имел немало интересных откинутых идей. К примеру, первоначально планировалось, что Смертокрыл появится не из водоворота, а из другого места – безымянной зоны Восточных Королевств. Еще со времен Ванилы севернее Штормграда находилась область, которая никак не использовалась в игре. Там не было квестов, NPC, окружения, да и просто зона из себя представляла огромный пустырь. Разработчики хотели задействовать это место, и именно оттуда должен был выбраться Смертокрыл. Как раз из этого места простирается огромнейший шрам, целая выжженная линия, который пронизывает несколько локаций Восточных Королевств и доходит до восточного берега континента. Также следы Смертокрыла мы бы могли заметить и в Гримбатоле, но от этой идеи отказались, а локацию просто затопили водой, и видимо там больше никогда ничего интересного не будет. Кстати, сам Гримбатол, как предполагали в разные времена игроки, мог иметь куда более обширный сюжет. Ну, начнем с того, что Гримбатол — это довольно важное место в истории Орды и Первых войн. Там орки держали Алекстразу в плену и использовали ее драконов, чтобы воевать с Альянсом. Там состоялось несколько важных битв. И есть намеки на то, что это место должно было быть не подземельем на 5 человек, а полноценным рейдом. Например, название карты или некоторых предметов имели в названиях приписку «Рейд», да и важность этого места намекала на куда большую роль. Но это уже спекуляции. Перенесемся в Калимдор, где тоже есть зона, которая должна была получить больше сюжетного раскрытия. Я говорю про Силитус. Зона играла когда-то важную роль в Ваниле. Там протагонисты готовились к битве с Силитидами и древним богом Ктоном. Происходила и всем известная цепочка заданий на открытие врат Анкеража, и важность локации была вполне себе большой. Но после событий Ванилы зона почти не обновлялась. Даже в Катаклизме изменения были минимальными, особенно в сравнении с другими локациями Калимдора, некоторые из которых кардинально преобразились. В файлах игры находилась цепочка заданий, в которой нам снова предстояло столкнуться с угрозой сил древних богов. В квестах сначала протагонисты начинали подозревать, что Киражи по-прежнему активны, хотя считалось, что они были побеждены. Более того, в зоне, по всей видимости, замышлялось что-то плохое для героев Азерота. Дальше по квестам мы узнавали, что культисты из Сумеречного Молота недавно ошивались вокруг одного из ульев, но зачем непонятно. Игрок, замаскировавшись в яйцо, должен был тайно проникнуть в логово улья, после чего оказывалось, что там обосновались культисты, которые использовали это место как скрытную неприметную базу. Также было еще пару интересных заданий, правда текстовых описаний, в отличие от прошлых квестов, они не имели. Зато мы видели, что происходило после их взятия. Мы переносились в эдакое видение древнего бога. Над крепостью Кинария вздымалось око древнего бога Ктона. Вокруг города располагались жуткие щупальца. Сама крепость находилась в огне, а с ночных эльфов, которые должны были защищать это место, прорастают демонические щупальца. Нам нужно было спасать ситуацию и помогать эльфам отбиться от сил древних богов. Но что это было и какую сюжетку она должна была иметь, непонятно. Вряд ли это было возвращение Ктуна в Катаклизме. Скорее предположу новый виток активизации культистов Сумеречного Молота и других безумцев. В промежутке между Пандарией и Дренором возникла интересная полемика вокруг целого псевдодополнения под названием The Dark Below. За историю World of Warcraft были миллиарды сливов дополнений разной степени паршивости. Но с Dark Below история чуточку иная. Началось все сообщение, что Blizzard зарегистрировала торговую марку The Dark Below. На следующий день такая же торговая марка была зарегистрирована уже в Европе. А еще интереснее то, что это произошло незадолго до выставки Gamescom. Там Blizzard намеревалась показать что-то важное. Как было сказано представителями компании, мы сделаем особое объявление, которое наверняка привлечет внимание небес, пылающего ада и всех темных мест, что лежат между ними. И в сообществе Warcraft поднялся нешуточный ажиотаж. В прошлом уже были кейсы, когда Blizzard регистрировала торговые марки незадолго до анонса новых дополнений. Например, в игровых СМИ информация о регистрации
регистрации торговой марки «Туманы Пандарии» появилась за несколько месяцев до анонса одноименного дополнения. Помимо предположений о потенциальном дополнении к Warcraft'у, была теория, что The Dark Below — это дополнение к Diablo 3, а как стало позже известно, та самая выставка Gamescom должна была быть связана с Diablo. Но если бы это было бы дополнение к Warcraft'у, то о чем оно могло бы быть? Игроки зацепились за Warcraft RPG, где были упоминания места под названием Dark Below. В очень старых книгах описывалось, что источник энергии для волшебников исходит из ужасного места, которое наполнено демонами и адскими существами. Другими словами, это было более классическое подобие ада в старом сюжете Варкрафта. В любом случае, наклевывалось что-то интересное. Быть может, возвращение Пылающего Легиона или новый хаб демонов в Азероте. Однако, вскоре надежды фанатов обломались. Выяснилось, что подать заявку на регистрацию торговой марки может кто угодно и не нужно платить за это даже денежный сбор. От имени Blizzard можно было подать что угодно. Так что, видимо, вся эта история была проделкой троллей, которая зашла слишком далеко. Дренор. Ох, сколько было сказано о этом дополнении. К сожалению, по совокупности разных причин Дренор вышел далеко не таким объемным, каким планировался разработчиками изначально. Заметная часть контента была сокращена, переработана или просто вырезана. Практически все слышали, что мы потеряли Фаралон, целый огромный остров, магический центр Дренора, что был усеян густыми лесами и огромными кристаллами. То же самое касается целого южного континента Огров. Он должен был раскрыть историю Огров, которые являлись давними врагами орков. У нас даже есть записка одного орка, которому удалось как минимум увидеть эти южные земли своими глазами. Но даже по очень ранним концептам завязка дополнения должна была отличаться от того, что мы увидели на релизе. Вообще, это абсолютно нормально при разработке дополнений, когда какие-то очень ранние концепты переделываются по несколько раз. Если взглянуть на ранние концепты Легиона с расколотыми островами, прямо рядом с которыми находился Култирас, или на ранние концепты Утробы, то можно не слабо удивиться. Одна из очень ранних идей Дренора предполагала, что вместо темного портала у нас могли бы быть огромные песочные часы, связывающие альтернативный Дренор и Азерот. Они располагались бы не в дальней части танаанских джунглей, а по центру Дренора, сразу на стыке нескольких локаций. Другая, очень ранняя концепция крутилась вокруг не альтернативного Дренора, а нашего запределья. Гарош, после побега из заключения, куда он попал после поражения в Пандарии, должен был отправиться в запределье и воскресить старых вождей орков. Вожди должны были сплотиться вокруг него и, видимо, повести за собой остатки своих кланов, многие из которых находились в весьма удручающем состоянии после первых войн. Да и сам Гарош должен был снова стать финальным боссом дополнения, а не умереть в схватке с Тралом. Помимо этого, была сюжетная линия, связанная с группой под названием Акрилона. Ордынцев, которые долгие годы защищали крепость Орды в выжженных землях. В файлах игры находится NPC Акрилона в составе Железной Орды, из чего можно было бы сделать предположение, что часть орков решила предать нашу Орду и перейти на сторону Гароша. Оргрим Молот Рока, великий орк, вождь одного из крутейших кланов, должен был получить куда более заметную роль в сюжете. В нашей временной версии мира Оргрим и клан Северного Волка имели вполне себе неплохие отношения, которые развивались еще много лет даже после вторжения через темный портал. Оргрим и Дуратан были друзьями и оба сомневались в том, куда Гул'дан ведет Орду. А молот Оргрима, который погиб после Второй войны, буквально был передан Тралу. В альтернативном Дреноре дружба вождей кланов тоже показана, особенно учитывая, что Дуратан из Северного Волка оказался по разные стороны баррикад с Оргримом, старым другом. Если Дуратан выступал против Железной Орды, то Оргрим был наоборот, им лояльным. Но со временем происходила арка исправления. Он понимал, что Железная Орда действительно зло, которое пытается подвести Орду на край пропасти. В релизной версии он погибает во время схватки с Черноруком, одним из главных лиц в Железной Орде. Появился он, считай, только несколько раз, хотя возможности и планы раскрыть его сильнее были. Есть разные намеки на то, что эпизодическая роль Оргрима должна была быть шире и развиваться в контексте Гаргронда. Но, как предполагается, из-за того, что Гаргронд был частично переработан во время тестирования, сюжетка Оргрима была сильно сокращена.
Даже в Дренноре планировалась небольшая сюжетка с воргинами, которые пытаются обуздать свою жестокость. Дочь короля Седогрива в Дренноре пыталась найти лекарство, которое должно было бы излечить болезнь. В файлах игры есть квест, из которого мы узнавали, что король болен, он становится диким, и эта дикость поразила и других членов королевства Гилнеаса. Однако химик по имени Кринан смог найти что-то, что должно было им помочь. В общем, сюжетных линий Дреннора, которые были переработаны или удалены, целая тьма. Сколько нереализованных идей, не попавших в публичный доступ и оставшихся где-то только во внутренних файлах компании, вопрос открытый. В любом случае, будь бы все эти идеи реализованы, дополнение Дреннор могло бы быть совершенно другим. Ну что же, по сути на этом все. Благодарю вас за просмотр. Удачи!